в чем идет. На тот момент был, да, единый перспективный план, это Кушугу. Но я же говорю, что активно все добивают, чтобы этого не было. И я прекрасно понимал, что рано или поздно изменения было, Потому что нереально сделать громаду сельскую, 28 тысяч жителей, это будет, по сути, у нас более польский район 28 тысяч жителей. Они хотели сделать одну сельскую громаду. Как думаете, правильно это Нет, Но на таком мы же не обманули. Давайте так, то что мы хотим не будет, потому что еще обращаю ваше внимание. Ругаться я назад. <«Регулирование> Понимаете, это того не стоит ругаться за как бы, вот этих изменений. Вам для этого в селах этих жить общаться. Я хочу вам не не У нас идет объединение добровольное. То есть вам решать объединяться, не объединяться. На сегодняшний день процесс этот добровольный. То есть закон, хотите объединяться, хотите нет. вам решать. Я ни в коем случае не агитирую, как говорят, на советскую власть. Объединяйтесь, как бы. Я вам рассказал ситуацию, решать вам. Хотите вы к Степному, пожалуйста. Нет. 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 нет, Хотите вы там на Александра и вы ставьте вопрос, правильно людям. Мы тоже, но, я извиняюсь куда не хотите, пока оставайтесь сами. Это ваше право на сегодняшний день. Но вам надо, как бы, вот, это, вы эту процедуру уже начали, чтобы не было такой коллизии. Там степной мы идем, там в идем, там еще куда-то. То есть четко Один такой вопрос. Вот вы мне скажите, Один принял 4 селерады из центра в Новоалександровке, да? Вот такой сейчас да, перспективный да, план. Да. Вот вы мне скажите, Новая Александровка согласится, чтобы центр был в Я сказать за жителей Послушайте меня внимательно. Согласиться, не согласиться, так да, как сказать вот, только всего лишь. Депутаты голова, депутат и а, да, и все. Да, да, да. Больше никто не скажет. Да, да. Я не знаю, как понимать настроение. Но говорю, если у вас есть желание свою позицию отстаивать, есть я говорю, законная процедура. Районная рабочая предложила. предлагает, пожалуйста, пишите в областную рабочую группу, на областной совет, если вы что-то хотите менять. Но мы пока пропустить. еще не принято перспективный план, качать я не принял. То есть у вас еще время до конца, до 28 августа оно есть. Тебе депутаты сегодня не хотят. Мы также там же склады. Тебе депутаты вот такой энтузиазмом, не хочет помогать людям. Мы нам не хотим. Хай нададут все злоды и... Так, депутаты, так но, депутат, депутат, да, да, да. Ну, то Да, да, да. посмотрите, я объехал всю Дискуссии везде жаркие. Но, наверное, всего больше всего на ситуации. Здесь у вас на Талевке вот это почему? Я не могу понять. Чего у вас как бы? У вас как должна быть единая позиция, поэтому как бы всех депутатов, сельского головы жителей. Потому что прежде всего голова СНИПа должна выполнять волю жителей. Вы как выборцы, смеете право на наказ как голове, как депутаты. И вы должны, вы их выбирали, как бы, ну, вы должны решать. Да. То есть вам решать. Поэтому у меня большая а просьба, вы? не ссорьтесь вы по этому поводу, оно того не стоит.